Друзья, всем привет! Вы на канале Охота да Рыбалка, с вами как всегда я, Вячеслав. И у нас сегодня день в формате похода. Хочу сегодня заснять небольшой поход. Основная цель этого похода — это найти потерянный нож, потерянный охотничий нож, который в прошлом году я потерял. И, к сожалению, пока не нашел. Хочу вернуться на то место и посмотреть. Ну, не знаю, найду ли я его там, потому что лес готовят большими темпами, и возможно, как бы на том месте была лесозаготовка. Ну, хочу во всяком случае сегодня сходить, посмотреть, и может быть я его все-таки найду. Взял сегодня удочку, если будет время, заедем на реку, попробуем маленечко что-нибудь поймать, но здесь как бы хариуза нет, здесь только сорога, елец, щука. Все, в принципе, ну, налим. В принципе, как бы другой рыбы больше нету. Сегодня жара невыносимая. Я не знаю, сколько градусов, но по ощущениям очень жарко. Весь потеешь, как бы. Мотоцикл хорошо не греется, обдув помогает, который я сделал. Как бы с этим нормально. Ну, в общем, погнали в поход, что сидеть. Этот небольшой участочек проехал. Дальше еще будет грязь. Он уже уделался весь. Это мелочи жизни. В общем, прям дальше. Посередине здесь смысла нету ехать на мотоцикле, потому что там вот так вот, короче, такая колея пробита, и ну его там утопишь. А здесь по краям лыжневка разошлась, бревнаки расплылись. Их видно, вон они торчат там. И все, и не дают нормально ехать. Вот, получается, приходится вот так вот ехать по краю. Здесь бревна, палки, всякие лафеты, скобы, ну, в общем, чего только нету. Потеть приходится, мама, не горюй. Так, здесь я тоже потихоньку прорвался. Здесь глубоко, между бревнами, за бревнами, не как кусты. Короче, небольшая засада, но не страшно. Проехать можно, если есть цель, тем более. Опа, и проехать можно. Здесь на сухонько я выскочил. Дальше тоже такая дорога грязноватая, но будет еще одно место, там яма, но не сильно. Остановился возле ручья, смотрю, рыба плавится, думал, что-то покрупнее. Ну, по всей видимости, гальяны. Так-то на этом ручье как бы есть рыба покрупнее. Есть хариус, заходит елец. Ну, он как раз таки плавает сейчас. Попробую поймать фокус.
Не получилось, надо бленду ставить на объектив. Воду снимать не получается. Ну вот, как раз таки, как я и говорил, вот, это, наверное, елец плавает, да. Похоже на ельца больше. Ну, заходит в этот ручей. Поживиться чем-то. Вот с этой стороны их тоже достаточно много. Надо, наверное... А, вот. Всплывают они. Да, это ельцы. И зашли они сюда на лето кормиться. На зиму они отсюда уйдут, потому что этот ручей, ну, не пригоден для зимования. Жилище. Доехал я до места. Сейчас здесь буду заходить. Ну, на путик. Ну, идти, наверное, километра 4, наверное, идти надо будет. Ну, 4 туда, 4 обратно. 8 километров получается. Мошки нету, комара нету, пока жарко, видимо. Только одни мухи он и паут. Долбит маленько. Но это не критично, не страшно. Как бы ладно, не будем терять времени. Пошли. Заходим сейчас, найдем тропинку. Скорее всего, долго по ней уже не ходили мы. Скорее всего, она подзаросла и подзавалила. Но она визуально как бы в принципе определяется. И не думаю, что у меня возникнет большой труд сейчас искать дорогу. Навигатор отцовский не взял. А у него все точки забиты. У меня, к сожалению, этих точек нету. Поэтому придется искать. Иду вот и всю дорогу вот такие вот подосиновички попадаются. Маленькие. Можно тихую охоту тут хорошенечко устроить. Но я не буду собирать их, потому что попросту они домой не дают. А так он такой вот прям аппетитный стоит. Зарубки старые уже вон зарастают, уже плохо видно. Там вот так помаленьку ориентируюсь. Ну иду, в общем. Здесь ручеек холодненький сейчас будет. Я вот думаю, надо на нем набрать водицы себе. Что все равно пить будет охота, пока иду. Вот так, чик, открыл, водички попил и дальше побрел. Вот он, ручеек. Лежит потихонечку тут. О, водичка. Он тоже здесь ледяной. Но проточный. Хорошо проточный, как бы бежит хорошенечко. Не рухнуть бы туда.
что комаров нету, маленько рановато, сказал. Тут их очень даже достаточно. И кусает уши. Вон вода, видите, какая холодненькая, сразу бутылка запотела. Вторую тоже добрать. Вот гады грызут-то конкретно. Ого. Прям дальше. Вот здесь благодать идти. Лес такой просматривается хорошо. Тропинка на месте. Идешь. Ну так будет недолго. Сейчас примерно с полкилометра и все. Вот это вот смородина, ну, она как бы особый такой вид смородины. Она не черная смородина, это маховка. Вот, растет только на болоте, вот такие вот небольшие кустики совсем. Не как у смородины, но вкус у нее вообще потрясающий прям. Она сладкая-сладкая, то есть без кислинок, без ничего. Есть одно удовольствие. Вот такие вот ягодки. Вот ягодка. Это морожка, она уже тоже подспела. Похоже на малину, но это не малина, это морожка. Ее у нас очень мало, ягоды этой, но попадается все-таки. На вкус тоже очень вкусная. А здесь у нас костяника уже поспевает. Тоже такая ягода интересная. Кисленькая, достаточно вкусная. Короче, за ножом походу сегодня не дойду, пока иду. Всю ягоду посажу. Ну вот потихонечку, как медведь тут чапаю. Не знаю, посмотрим, найду ли нож. Ну как бы особой-то надежды уже и нету его найти. Но все-таки помнится примерно, что его там оставил, в том месте. Ну, не расстраиваемся, идем дальше. Но паука вот на этого чуть лицом не прилип. О. Камера плохо фокусируется без. Вот на этого товарища чуть прям на лицом не наскочил на него. По тропинке они везде. Камера потеряла его. Вот. Давай, фокусируйся. Ладно, бог с ним. Идем дальше. Я ему тут продовольственную программу решил. Машкина прилипала, ему сейчас тут работы куча. Вот она. Если вот так вот посмотреть, то видно. Комарики тут вылетают. Короче, я ему тут решил продовольственную программу на неделю вперед. Ладно, теперь надо аккуратно пройти и не сбить, потому что тут вот еще один сидит товарищ. Он дергает. Добыча у него попалась, дергает. Ладно. Проходим. Проезжаем. Оп. Подрастроился тут маленько. Сошел с тропы. Искал. Не мог найти. Уже думаю, надо разворачиваться, обратно идти. Ну, еще по лесу крутанулся немного. И выбрел на тропу. В общем, сейчас опять иду дальше по тропе. Затески, говорю, уже старые, плохо видно.
В этом году никто не ходил, трава вся поднятая. Так медведь ходит туда-сюда, как бы тропу переходит и тоже смуту в это дело вводит. Иногда по его следам ухожу. В общем, идем дальше. Жарко, невыносимо. В лесу душно, ни ветерка, ничего нету. Лось, частый гость этого болота, ходит тут по тропиночке. Как бы, хоть маленько мне направление оставляет. Шпандорит тут, наяривает. И вот так вот маленько протаптывает. Уже что-то видно, хоть более-менее. Прошел как бы половину, иду потихоньку. Здесь как бы до точки-то я дойду, до куда знаю. А вот надо будет еще удалиться в лес потом. Ну, наверное, метров, может, 500. Чтобы до того места, где именно я был, где нож потерял. Вот. Где буду искать. Но это будет уже проблематично. Без прибора надо будет ходить. Либо петлять. Либо как. Ну, в общем, постараюсь найти. А пока идем дальше. Лосяш оставил следы своего пребывания. Козинаки лесные. Навалил кучу. И убег. Ну, он ходит тут по этой тропиночке. Получается, здесь пропилено хорошо. Потому что справа завалы, слева завалы. А здесь вот пропилено. И он гуляет. Ну, пускай ходит. Здесь выворотень здоровый. И его там ключик бьет тут из-под него. Он как бы плохо держался, поэтому. Здесь их два. Один в одну сторону упал. Второй вот так вот. Фух. Дошел я до точки. Сейчас надо будет удалиться туда, где-то метров 500. Ну и по расчетам я маленько ошибся. Давно не ходил. Оказывается, тут не 4 километра идти, а почти 6. Тропинку плохо видно, подзаросла вся в завалах. Получается, надо будет осенью пропиливать все это дело, подновлять, подживлять, затесочки подновлять. Фу, жарище сегодня вообще невыносимое. Мухоты море. Сейчас попью водички и пойду. Плохо, точки нету. Сейчас придется так наугад идти. Больше ничего не сделаешь. Только так. Вода расслабляет, вообще идти неохота. Так-то жарко, еще не поел. И все, и труба. Можно идти. Было бы на улице градусов бы 15-20, вообще было бы замечательно. Но которые за 30 переваливают, это вообще как бы жуть.
Ну что, обыскал я все то место, где предполагал, что я его защиплет, бляха. Вот. Обыскал все то место, где думал, что потерял его. Ну, в общем, поиски не увенчались успехом. Не нашел. Сейчас иду обратно. Решил срезать. Там как бы по тропе далеко идти, по навигатору. Здесь через выруба решил пройти. Тут тоже есть старая тропинка, но я ее не нашел. Приходится лезть по кустам, прыгать через коряги. Ну, в общем, тяжко маленько. Еще бы не было так жарко. А сегодня вообще жарище. Прям пекет, страшное дело. Ну ничего, сейчас дойду на зимовье. Посмотрю, как на зимовье чайски печу. Попью чаю, да можно домой будет ехать, в принципе. Как бы смысла-то больше нету тут находиться. Вода нагрелась, теплющая, как это. Как в бане, короче, в бачке. Осталось мне идти примерно километра 2,5. Половину я прошел. Еще где-то километра 2,5. Сейчас выйду. За час все равно пройду. Как раз вот время 5 к 6 выйду. Фу, замечательно. Ветерок маленько когда подтягивает, вообще так прекрасно. Здесь хоть и выруб, но он плотный уже, порос березой. Ну, старый выруб. Все затянуло березняком всякой этой. Ветра здесь нету. Че, катим дальше?
Приехал, значит, на зимовье. На мотоцикле маленько ехал, хоть обдуло чуть-чуть, как бы. Ну, совсем жарко. Я уже, наверное, раз 40 за день это повторил, что жарко. Но оно как бы словами не передать. Вот видно, что ходишь, потеешь. Что у меня сейчас в планах? Здесь костерок разведу. Скипячу, значит, воды. Ну, перед этим схожу на ручей. Там ручей бежит. Наберу воды, принесу. Согрею чаю. И двину домой. Ну, в обратную сторону, как бы время 6 часов, я не знаю. Может быть, будет время, заеду там возле деревни на речку, побросаю. Ну, если будет, как бы уже сказать-то большого желания нету рыбачить. Но все-таки, если все-таки, то заеду. Зимовье сейчас вам покажу. Ну, здесь обычный стол летний, как бы. Раньше здесь листяк рос. Здоровый. Это второй зимовье, который мы строили. Первый у нас там, как бы, сожгли, можно так сказать. И здесь листяк был здоровый. И вот так вот отсюда навес шел. Ну, то есть это все, вот это вот было под навесом. Сейчас без навеса листяк пришлось отпилить. Он как бы начал сохнуть. Ветки с него большие падали на крышу. Ну и вот само зимовье, оно не совсем большое. Такое, наверное, 3,5 на 4. Так, внутри печурка. Ну, у нас камнями специально обложено, чтобы отец, когда живет, там 2 недели, они нагреваются, эти камни, и потом, ну, как бы, более-менее тепло сохраняется, как бы. Так. Ну, вот сейчас пакеты там есть, продукты. Чай скипит. Сварю и покачу. Ну, а здесь нары, стол, как бы говорят. Ну, там всякие приблуды, мази, все остальное. Нитки, батарейки, приемник. Что, кстати, у нас приемник ловит, что нет. Зимой приемник хорошо ловит, а сейчас непонятно. Батарейки сели. Менять батарейки. Ладно, уже не буду его трогать. Ну, в общем, как-то так. Легкий беспорядок. Здесь кто-то, видимо, был, заезжал. Может, в лес, когда деляны отводили. Заезжали. Идем на ручей, наберем воды. Здесь у нас ледник выкопан. Там скальник, как бы камни, вода натекает, намерзает, и потом до половины лета там лед. Здесь рыбку можно хранить, все можно хранить. В этом году надо дрова готовить, приезжать, тропинки пилить. Все как-то не охотились год там с лишним. Все заросло. Ручья свежестью тянет. Что он в этом году подпересох. Ниже там хорошо он вообще бежал, как бы, а сейчас подвысох, что-то воды мало. Ну, понятно, оно лес вырубает, как бы, в воде неоткуда взяться.
не отказать себе в блаженстве, умыться хорошенечко. О, вода холодная. Бодрит прям конкретно. Пока комаров не собрал, всех надо валить ключи. Ну, водичка есть. Сейчас чаек сделаем. Поймал на шее. Вроде еще не осень, а уже есть. Это вот клещ сахатинка, который, получается, садится на свою, садится на свою жертву, сбрасывает крылья и благополучно впивается. Ну, не как обычный клещ, это вот почему-то его сахатинкой назвали, не знаю почему, называют. Как он на самом деле называется, не знаю даже. Выглядит так вот. Червяк рассохся весь. Ну что, маленько ждем, и чай готов.
Сахар не нашел, попью кофе с конфетами. Ну и лапшу поем. Здесь хорошо. Машкары не так много. Ну, есть маленько, но не так много. Вечером, когда похолодает, вообще будет классно. Нож не нашел. Жалко, конечно. Ну, ничего страшного. Что. Значит, где-то в другом месте потерял. Я до последнего считал, что воткнул его в дерево на последнем капкане. Но сегодня все там обыскал и не нашел. Ну, чай мой закипел. Не чай, точнее, вода скипятилась. Можно снимать. Ох, горячевато маленько. Ну все, сейчас ем бич-пакеты и двигаем в сторону дома. Там заедем на речку, если что. Ну, если время будет, заедем, порыбачим маленечко. Дома сегодня собрал туесок с собой. Положил огурчиков, хлеба, сала. Осталось дома. Придется бич-пакет есть. Сибирь у нас вся горит. Все, Красноярский край, Якутская область. Костры лучше не оставлять, если надо заливать все это дело. Готово.
Все-таки приехал я на речку, заехал. Сейчас хочу попробовать кого-нибудь тут поймать. Как бы идея, конечно, сомнительная, но все-таки. Харю здесь есть, но он крупным здесь никогда не был. И его достаточно здесь мало. Рыбачу я вот на такую мормышку, вот зимнюю. В данном случае поймал кузнечика, подсадил. Сейчас буду пробовать. Вот местечко такое нечестное. Харис должен быть. Да он есть, 100%, только что он не крупный. Это однозначно. Сейчас проверим. Поймал рыбеху, но не как положено. А это поймал, получается, забагрил ее. И это обычная сорожка, мелкая. Вот такая. Вот такая вот. Мы ее сейчас отпустим. Пускай бежит. Попробую сейчас еще кузнечика поймаю. Может быть, еще кто клюнет. Скоты сейчас я вам задам. О, дышать хоть можно. Ну что, друзья, на сегодня все. Этот замечательный день подошел к концу. Так сказать, мой мотопеший поход тоже завершился. Ну, не нашел нож, ну не нашел, бог с ним. Может быть, еще осенью буду ходить, когда охотиться маленечко. Может, все-таки найду где-то, мало ли. Всякое бывает. Может, на тропинке, где я бронил. Сейчас по тропинке мало шел. В обратную особенно сторону срезал по лесу, поэтому там как бы нереально. Нет у меня точек в навигаторе, поэтому я тропинку не нашел. Кому понравилось видео, оставляйте комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. До скорых встреч, всем пока. Впереди много интересного.